أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Повествование о Хазрате Абу Бакре, да будет доволен им Аллах. В своей предыдущей проповеди я уже говорил о том, как Сурака из жадности отправился в погоню за посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в надежде получить награду за его поимку. Однако он не смог этого сделать. Он попросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ходатайствовать за него, когда мусульмане окажутся у власти. Относительно этого события есть повествование. Повествуется, что когда Сурака собирался вернуться в Мекку, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «В каком состоянии ты будешь пребывать, когда браслеты Хосрова окажутся на твоих руках?» Сурака с удивлением спросил его: «Хосрова, сына Хурмуза?» И в период халифата Хазрата Умара, да будет доволен им Аллах, браслеты, корона и пояс Хосрова достались Хазрату Умару, который вызвал к себе Сураку и, сказав ему: «Подними свои руки», и он надел на них эти браслеты. Хазрат Умар сказал ему: «Скажи, вся хвала Аллаху, который отнял эти вещи у Хосрова и подарил их тебе». Повествуется, что об этом пророчестве было рассказано Сураке не во время переселения, а во время возвращения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, из Хунайна и Таифа. В это время Сурака бин Малик принял ислам в местности под названием Джурана. Именно тогда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «В каком состоянии ты будешь пребывать, когда браслеты Хосрова окажутся на твоих руках?» Джурана – это колодец, который находится между Меккой и Таифом. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатаман Набиин. Жизнеописание печати пророков» написал: таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в путь, но прошло совсем немного времени, как Хазрат Абу Бакр заметил, что какой-то человек гонится за ними верхом на лошади. Увидев его, Хазрат Абу Бакр в беспокойстве сказал: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, нас преследует мужчина». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не переживай, Аллах с нами». Этим человеком был Сурака бин Малик, который описывает историю своего преследования следующим образом. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, покинул Мекку, неверные курайшиты объявили о том, что тот, кто вернет посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, или Хазрата Абу Бакра живым или мертвым,
получат такую-то награду, и это объявление было передано нам также через их посланцев. Однажды, когда я находился на одном из собраний моего племени Бану Мудлич, один из них пришел туда, встал среди нас, в то время как мы продолжали сидеть, и сказал: «О, Сурака, я только что видел на берегу каких-то людей. Я думаю, что это Мухаммад со своими товарищами. И я понял, что это они и есть». Далее Мирза Башир Ахмад подробно написал о том, как Сурака гадал на стрелах, и все его гадания были против него, и как ноги его лошади споткнулись о землю. Одним словом, Сурака сказал: «Все это испытание заставило меня поверить, что звезда этого человека воссияет, и что в конце концов посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, победит. Поэтому в знак примирения я сказал: ваш народ назначил такую-то награду за ваше убийство или поимку, и люди спланировали то-то и то-то против вас. Я тоже пришел с тем же намерением, но теперь я вернусь обратно». Далее Мирза Башир Ахмад написал о пророчестве, которое было связано с браслетами Хосрова и которые были одеты на руки Сураки. Когда Сурака собирался вернуться, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Каким будет твое состояние, когда браслеты Хосрова будут на твоих запястьях?» Ошеломленный Сурака спросил: «Хосрова, сына Хурмуза, правителя Персии?» «Да», — ответил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Глаза Сураки широко раскрылись от удивления. Бедуин Аравийской пустыни и браслеты Хосрова, правителя Персии. Но посмотрите, с какой силой проявилась истина. Когда в период правления Хазрата Умара Персия была завоевана, сокровища Хосрова перешли к мусульманам в качестве военных трофеев. Браслеты Хосрова привезли в Медину в качестве трофеев. Хазрат Умар позвал Сураку, который стал мусульманином после падения Мекки, и одел ему на запястье браслеты Хосрова, украшенные драгоценными камнями. Об этом событии обетованный реформатор написал: «Мекканцы объявили о награде в 100 верблюдиц тем, кто вернет Мухаммада и Абу Бакра живым или мертвым. Они также объявили об этом представителям других племен, которые жили в окрестностях Мекки». Таким образом, один из вождей бедуинов по имени Сурака бин Малик из жадности получить награду отправился в погоню за ними. В поисках он догнал их по дороге в Медину. Когда он увидел 2 верблюдиц и всадников на них, он понял, что это Мухаммад, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его сотоварищ. Он обогнал их на своей лошади. Далее обетованный реформатор описал события о том, как споткнулась лошадь Сураки и как он гадал на стрелах. Обетованный реформатор написал: «По словам Сураки, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спокойно ехал верхом на своей верблюдице и не обращал на меня никакого внимания. Однако Абу Бакр в страхе, чтобы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не пострадал, снова и снова оборачивался назад и наблюдал за мной. Об этой погоне обетованный реформатор написал: когда Хазрат Амир бин Фухейра по повелению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, написал Сураке послание о мире, Всевышний Аллах сразу после этого показал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, будущее состояние Сураки. Всевышний Аллах незримыми путями показал ему состояние Сураки в будущем, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Сураке, изрек: «О Сурака, в
каком состоянии ты будешь пребывать, когда наденешь на свои запястья браслеты Хосрова? Сурака удивленно спросил, браслеты Хосрова ибн Хурмуза? Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил, да. Через 16 или 17 лет после этого это пророчество исполнилось буквально. Сурака принял ислам и прибыл в Медину. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а затем Хазрата Абу Бакра, Хазрат Умар стал халифом ислама. Растущее влияние ислама вызвало ревность у иранцев и заставило их совершить нападение на мусульман, но вместо того, чтобы подчинить мусульман, они сами оказались у них в подчинении. Столица Персии пала перед мусульманами, которые захватили ее сокровища, в том числе золотые браслеты, которые Хосров одевал во время государственных мероприятий. После своего принятия ислама Сурака описал свое преследование пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и его людей, и рассказывал о том, что произошло между ним и пророком, мир ему и благословение Аллаха. Когда военные трофеи из Персии были выставлены перед Умаром, он увидел золотые браслеты Хосрова и вспомнил, что говорил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Сураке. Он вызвал к себе Сураку и повелел ему надеть эти браслеты. На что Сурака сказал, «О, халиф пророка, золото запрещено для мужчин-мусульман». Хазрат Умар сказал, «Да, золото запрещено для мужчин, однако в этом случае оно не запрещено». Всевышний Аллах показал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, золотые браслеты на твоих запястьях. Либо ты наденешь их, либо я накажу тебя. Поскольку одна часть пророчества уже исполнилась, вторую часть исполнишь ты. Возражение Сураки было основано на шариате, хотя он сам желал увидеть исполнение пророчества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Это было великое пророчество, о котором было объявлено во времена полной беспомощности мусульман. Сурака надел эти браслеты на свои запястья, и мусульмане своими собственными глазами увидели исполнение этого великого пророчества. Повествуется, как один караван курайшитов в пути встретился с Суракой. Люди из этого каравана спросили у Сураки о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он ничего не сказал им, а напротив, он стал говорить с ними так, что они свернули со своего пути обратно. Еще одно событие произошло во время переселения. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Хазрат Абу Бакр проезжали мимо шатра женщины по прозвищу Умми Маабад с целью купить у нее провизию в путь. Умми Маабад, так называли Атику бинт Халид. Она была из племени Хуза, которое было ветвью племени Бану Кааба. Она была сестрой Хазрата Кубейша бин Халида, который был сподвижником посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и повествователем. Ее мужа называли Абу Маабад. Написано, что и он повествовал от имени посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Абу Маабад умер еще при жизни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Его настоящее имя неизвестно.
Шатер Умми Маабад находился в местности Кадид. Это поселение было расположено около Мекки в нескольких милях к югу от Рабика. Там же находился известный идол по прозвищу Манат. Люди Медины поклонялись ему. Умми Маабад была сильной и храброй женщиной. Она всегда находилась в своем огороде и кормила людей, которые проезжали мимо. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сотоварищи тоже хотели купить у нее мясо и финики, но у нее ничего из этого не было. В то время ее народ переживал временные лишения и голод. Она сказала им: «Мы бы дали вам что-то, если бы у вас было это». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел козу в углу ее шатра и спросил ее о ней. Она сказала: «Эта коза очень слабая. Она не смогла пастись вместе со стадом и осталась здесь». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил, есть ли у нее молоко. Умми Маабад сказала: «Как она может давать молоко, если она слабая?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если ты разрешишь, я подаю ее». Она ответила: «Если вы думаете, что она еще способна давать молоко, то я не против». Эту козу привезли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. С именем Всевышнего Аллаха он потрогал своими благословенными руками ее вымя и вознес мольбу за ее благословение. Коза спокойно стояла возле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и вдруг она начала жевать. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, попросил принести большую посуду, которой было бы достаточно для целой группы людей. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, надоил так много молока, что его пена достигла края посуды. Затем он дал это молоко Умми Маабад, и она напилась им досыта. После этого он дал это молоко своим сотоварищам, и они тоже напились им досыта. В конце он сам допил это молоко и сказал: «Кормчие народа бывают накормлены в конце». Спустя некоторое время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, снова подоил эту козу в эту же посуду, и она снова наполнилась до краев. Он оставил это молоко Умми Маабад. Затем он купил у нее эту козу и отправился в путь. Повествуется, что с одной стороны посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Хазрат Абу Бакр были окружены могущественной помощью Всевышнего Аллаха. Они продолжили свой путь в окружении ангелов. С другой стороны, мекканцы продолжали преследовать их. Когда они преследовали их, одна группа курайшитов прибыла к шатру Умми Маабад. Спустившись со своих верблюдов, они стали расспрашивать Умми Маабад о посланнике Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Она сказала им: «Я вообще не пойму, о чем вы меня спрашиваете и что вы хотите». Когда они стали обращаться с ней строго, эта храбрая женщина сказала им: «Если вы не уйдете отсюда, я позову людей из своего племени». Зная статус этой женщины, они вернулись обратно. В пути посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, встретился с Хазратом Зубейром, который вместе с другими мусульманами возвращался из Сирии. Хазрат Зубейр подарил к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Хазрату Абу Бакру белые одежды. Об этом Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: в пути он встретил Зубейра бин Аль-Авама, который возвращался в Мекку с небольшой группой мусульман после деловой поездки в Сирию. Зубейр, подарив 2 комплекта белой одежды посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Хазрату Абу Бакру, сказал: «После моего возвращения в Мекку я тоже вскоре присоединюсь к вам в Медине». В Сахих Бухари повествуется: во время этого путешествия, при встречах с некоторыми караванами, люди, которые хорошо знали Хазрата Абу Бакра, спрашивали его, кто находится рядом с ним. Он отвечал им:
Этот человек указывает мне путь. Они думали, что это его проводник, но Хазрат Абу Бакр имел в виду другое. Об этом Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: многие другие люди также проходили мимо них, и поскольку Хазрат Абу Бакр был торговцем, он постоянно путешествовал по этому маршруту туда и обратно. Большинство людей узнавали его, но они не были знакомы с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Поэтому они спрашивали Хазрата Абу Бакра: «Кто этот человек?» Хазрат Абу Бакр отвечал: «Он указывает мне путь». Они думали, что это проводник, нанятый Хазратом Абу Бакром, чтобы показывать ему путь, но на самом деле Хазрат Абу Бакр имел в виду другое. Об их приезде в Медину написано: после 8-дневного пути по благословению Всевышнего Аллаха в понедельник они прибыли в Куба. Повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, родился в понедельник, и он выехал из Мекки в понедельник, прибыл в Медину в понедельник и умер тоже в понедельник. Куба – это название колодца, и поэтому это поселение носило такое название. Там проживало племя ансаров Бану Амар бин Ауф. Это поселение находилось в 2 милях от Медины. Согласно другим данным, оно находилось в 3 милях от Медины. Алия бин Алия думал так же. В Медине мусульмане уже слышали о приезде посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они каждое утро собирались в местности Хара и там ожидали его. Медина находится между 2 Хара. Хара – это название черной и каменистой земли. Хара, которая находится к востоку от Медины, называется Хара Бану Курайза. Вторая Хара называется Харатуль Вабра. Она находится в 3 милях от Медины. Мусульмане ждали в этом месте до полудня и затем из-за жары возвращались обратно. Однажды, когда они вернулись домой, один иудей взобрался на крепость по какой-то своей нужде и увидел посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе с его спутником, одетыми в белые одежды. Этот иудей, увидев их, стал кричать: «О, арабы! Ваш вождь, которого вы очень ждали, уже прибыл!» Мусульмане, взяв свое оружие, направились на площадь Харра. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по пути свернул направо и прибыл в квартал племени Бану Амр бин Ауф. Это произошло в понедельник в месяц Рабиуль Авваль. Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, вышел навстречу людям. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молча сидел на месте. Ансары, которые не видели посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стали приветствовать Хазрата Абу Бакра. Когда Хазрат Абу Бакр увидел посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сидевшего под палящим солнцем, он накинул на него накидку, и только тогда люди поняли, что это был посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прожил в квартале Бану Амар бин Ауф более 10 дней. Или, согласно повествованию Сахих Бухари, 14 дней. Там же он заложил фундамент мечети. Этот фундамент был заложен на богобоязненности. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершал там молитву. Согласно повествованию Сахих Бухари, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставался там более 10 дней. Согласно другому повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставался в квартале Бану Амар бин Ауф, то есть в Кубе, с понедельника по четверг, а в пятницу он отправился в Медину. Согласно еще одному повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставался там в течение 22 дней. О прибытии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Кубу обетованный реформатор написал:
После отправки с Ураки и после нескольких остановок посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину. Народ в Медине с нетерпением ожидал его. Что могло быть величественнее того, что солнце, которое взошло над мекканцами, теперь взошло над жителями Медины? Жители Медины ожидали его с того момента, как они узнали, что его уже нет в Мекке. Их представители каждый день выезжали из Медины в ожидании посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и вечером возвращались обратно. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину, он решил остаться в поселении Куба около Медины. Один иудей, увидев верблюдец, понял, что это караван посланника Аллаха Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха. Этот человек поднялся на возвышенность и стал кричать: «О дети Кили!» Так звали одну из бабушек жителей Медины, поэтому их называли детьми Кили. «Тот, кого вы ждали, уже прибыл». Услышав эти слова, каждый житель Медины устремился в Кубу. Жители Кубы были очень рады тому, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остался жить у них. В это время и произошло то событие, которое показало скромность посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Большинство жителей Медины не знали посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в лицо. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, скромно сидел под деревом в Кубе, люди, прибывающие из Медины, не узнавали его и обращались к Хазрату Абу Бакру, поскольку его борода была седой, хотя он был младше посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по возрасту. Кроме того, его одежда была лучше одежды посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Жители Медины смотрели на Хазрата Абу Бакра, полагая, что он и является посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Как только Хазрат Абу Бакр понял эту ошибку людей, он сразу укрыл от солнца посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, своей накидкой. Этим действием он указал людям на их ошибку. Об этом событии Хазрат Мирза Башир Ахмад привел одно повествование из Сахих Бухари. В Бухари есть повествование, переданное Бара бин Азизом. «Я никогда не видел ансаров такими счастливыми ни по какому другому поводу, как по прибытии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Медину». Тирмизи и Ибн Маджа передают от Анаса бин Малика, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл, мы почувствовали, что Медина осветилась, а в день, когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, скончался, город Медина показался нам таким темным, что такого раньше мы никогда не видели. После встречи с людьми, пришедшими принять посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, по неизвестной истории и причине, он не вошел прямо в город. Утром посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, свернул со своего направления к поселению, находящемуся на возвышении под названием Куба, которое находилось на расстоянии 2–2,5 мили от города. Здесь жили семьи ансаров. Среди них была семья Амра бин Аль-Ауфа. Кульсум бин Аль-Адам был главой этой семьи. Ансар из Кубы оказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, радушный прием. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остановился в доме Кульсума бин Аль-Хакама. Те мухаджиры, которые уже достигли Кубы, до прибытия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проживали в доме Кульсум бин Аль-Хадама и других знатных людей из числа ансаров. Возможно, именно по этой причине посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, решил сначала остановиться в Кубе. Таким образом, весть о прибытии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, распространилась по всей Медине. Все мусульмане в беспокойстве и в пылу своей любви стали прибывать к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Повествуется, что в Кубе посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заложил фундамент мечети под названием Куба. В Сахих Бухари повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пробыл в квартале Бану Амар бин Ауф 10 дней, и там же он заложил фундамент мечети. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, положил первый камень в сторону Киблы.
Затем камень положил Хазрат Абу Бакр, затем Хазрат Умар, и после этого люди начали строительство. В это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принес тяжелый камень, держа его на своем животе. Он положил его в фундамент. Если кто-то пытался помочь ему, он говорил: «Не надо, я должен сделать это сам. Вы можете принести другой камень». Повествуется, что это и была та самая мечеть, которая была основана на богобоязненности. Тем не менее, согласно некоторым повествованиям, мечетью, которая была основана на богобоязненности, была Масджид ан-Набави, мечеть пророка. В книге Сира Халбия повествуется, что не существует разногласий относительно мечети, основанной на богобоязненности, поскольку обе эти мечети были основаны на богобоязненности. Такую точку зрения подтверждают повествования от Ибн Аббаса. Согласно его повествованию, все мечети в Медине, включая и мечеть Куба, были основаны на богобоязненности. Однако мечеть Куба является именно той самой мечетью, относительно которой был ниспослан аят священного Корана. Спустя 10 или 14 дней после прибытия в Кубу, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в пятницу отправился в Медину. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, достиг квартала племени Бану Салим бин Ауф, наступило время пятничной молитвы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил пятничную молитву вместе с мусульманами в долине под названием Рануна. В этой молитве приняло участие 100 человек. Долина Рануна находится к югу от Медины. С того времени, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, провел пятничную молитву в этой мечети, она стала называться Масджид аль-Джума. Это была первая пятничная молитва, совершенная в Медине, которую возглавил посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Возможно, мечеть была построена позднее, но это было именно то место, где посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершил первую пятничную молитву. После совершения пятничной молитвы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, верхом на верблюдице отправился в Медину. За ним сидел Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах. Из жадности получить награду, многие люди преследовали посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В исторических книгах повествуется об этом. Бурайда бин Хусейб повествует: когда курайшиты объявили награду в 100 верблюдов за поимку живым или мертвым посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, я вместе с 70 людьми из племени Бану Сахма отправился в погоню и настиг их. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил меня: «Кто ты?» Я ответил: «Бурайда». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Хазрату Абу Бакру, сказал: «О Абу Бакр, теперь наше дело не будет настолько горячим и исправится». Затем он спросил меня: «Из какого ты племени?» Я ответил: «Из племени Аслам». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Ассаламу алейкум, мир вам». Затем он спросил: «Чьими потомками вы являетесь?» Я ответил: «Мы Бану Сахма». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Хазрату Абу Бакру, сказал: «Теперь все будет хорошо». Затем я спросил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха: «Кто вы?» Он ответил: «Я Мухаммад, сын Абдуллы, посланник Аллаха». Я сказал: «Нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его раб и посланник». После этого все, кто был со мной, приняли ислам. Я сказал: «Хвала Аллаху за то, что Всевышний Аллах дал возможность племени Бану Сахма принять ислам с радостью и без какого-либо принуждения».
Утром я сказал посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что он должен войти в Медину со знаменем в руках. Я снял свой тюрбан и, распустив его, закрепил на своем копье. Я шел впереди посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, до тех пор, пока мусульмане не вошли в Медину. В Сахих Бухари есть повествование о прибытии посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Медину. Хазрат Анас бин Малик повествует: когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Медину, он находился в верхней части Медины на территории племени Бану Амр бин Ауф. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пробыл там 14 дней. Затем он вызвал к себе представителей племени Бану Наджар, и они прибыли к нему с мечами в руках. Я помню это событие, как будто я вижу все это своими глазами. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сидит верхом на своей верблюдице, и Хазрат Абу Бакр сидит за ним в окружении представителей племени Бану Наджар. В итоге посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остался на территории Хазрата Абу Аюба. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: после пребывания в Кубе более 10 дней в пятницу посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в центр города. Большая группа из числа ансаров и мухаджиров сопровождала посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он ехал верхом на верблюде, а Хазрат Абу Бакр шел за ним. Медленно, но верно этот караван начал продвигаться к городу. В пути наступило время пятничной молитвы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, остановился на территории племени Бану Салим бин Ауф. Он прочитал проповедь своим сподвижникам и возглавил пятничную молитву. Историки пишут, что хотя пятничные молитвы уже проводились, но это была первая пятничная молитва, которую провел сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хузур поясняет: из этого видно, что мечеть была построена позднее. После завершения пятничной молитвы караван посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, продолжал медленно продвигаться дальше. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проходил мимо домов мусульман, в пылу своей любви они продвигались вперед и говорили: «О посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха! Это наш дом, наше богатство и жизнь в вашем распоряжении. Мы также обладаем средствами для защиты. Пожалуйста, остановитесь у нас». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молился об их процветании и медленно двигался к городу. В пылу своего счастья мусульманские женщины и девушки поднялись на крыши своих домов и запели: «Сегодня полная луна взошла над нами из долин горы Вада. По этой причине благодарность Аллаху стала для нас обязательной навеки». Мусульманские дети бегали по улицам и переулкам Медины, распевая: «Мухаммад прибыл, посланник Аллаха прибыл». Чтобы выразить свою радость по поводу прибытия посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, абиссинские рабы Медины передвигались, демонстрируя свою технику владения мечом. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вошел в город, каждый человек хотел, чтобы он остановился у них. Каждый человек старался предложить ему свои услуги. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с любовью отвечал каждому и двигался вперед, пока его верблюдица не достигла территории племени Бану Наджар. В этом месте жители Бану Наджар стояли рядами, украшенные оружием, чтобы приветствовать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Девушки этого племени, стуча в барабаны, декламировали следующие стихи: «Мы, девушки Бану Наджар, как же нам повезло, что Мухаммад, посланник Аллаха, остановился на нашей территории». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл в Бану Наджар, снова встал вопрос, где он остановится. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пригласил свою семью и семью Хазрата Абу Бакра. Об этом обетованный реформатор написал: спустя некоторое время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил своего освобожденного раба Зейда в Мекку за своей семьей. Поскольку мекканцы все еще пребывали в шоке от неожиданного переселения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, они на некоторое время прекратили свою жестокость по отношению к мусульманам. По этой причине они не смогли запретить семье посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и семье Хазрата Абу Бакра покинуть Мекку, и они благополучно прибыли в Медину. За это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на выкупленных им участках земли заложил фундамент мечети и построил дома для себя и для своих сподвижников. После переселения в Медину Хазрат Абу Бакр жил в Сана в доме Хазрата Хубейба бин Усафа.
Сана – это местность в окрестностях Медины. Она находится в 2 милях от Масджид ан-Набави, мечети пророка. Хазрат Хубейб был из племени Бану Харис бин Хазрач. Согласно одному из повествований, Хазрат Абу Бакр жил в доме Хазрата Хариджи бин Зайда. Согласно другому повествованию, Хазрат Абу Бакр в Сана построил свой дом и открыл производство по изготовлению тканей. Я продолжу свое повествование, иншаллах, в следующий раз. А сейчас я хочу вспомнить некоторых покойных членов нашей общины. Первый из них – Чодри Асгар Али Киляр Сахиб. Он был заключен в тюрьму на пути Аллаха. Он был сыном Мухаммада Шарифа Киляр Сахиба из Бахавальпура. Он заболел и умер, находясь в заключении. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. По этой причине он считается мучеником за веру. 24 сентября 2021 года против него написали заявление в полицейском участке Багдад-Аль-Джадид в Бахавальпуре на основании закона номер 235-С, упаси Аллах. Этот закон относится к оскорблению пророчества. Они придумали этот закон и используют его против мусульман Ахмади в Пакистане. 26 сентября 2021 года он был арестован и заключен в тюрьму Бахавальпура. Покойный заболел в тюрьме. У него началось кровоизлияние. 4 января 2022 года его привезли в больницу в Бахавальпура, где он скончался до молитвы Фаджр 10 января 2022 года. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Ему было 70 лет. В суд было подано ходатайство о его освобождении. Слушания по его делу должны были проходить 8 января 2022 года. Однако полицейские не привезли нужные документы, и суд был отложен на 11 января. Он покинул этот мир и ушел к своему истинному властителю 10 января. Он просидел в тюрьме 3 месяца и 15 дней. Покойный принял Ахмадият в 1971 году, еще в молодости, сразу после окончания средней школы. Он был единственным мусульманином Ахмади в своей семье. После принятия Ахмадията он столкнулся с сильным противодействием, однако он стойко придерживался своей веры. Покойный получил степень магистра математики в Эфси-колледже. Во время обучения его родители перестали помогать ему из-за принятия им Ахмадията. Они сказали ему, что станут помогать ему только в том случае, если он оставит Ахмадият. Однако, несмотря на все сложности, он был тверд в своей вере. Он работал репетитором и продолжал свое обучение. Когда его отец окончательно убедился в его стойкости и богобоязненности, он прекратил противодействовать ему. Его отец еще при жизни выделил ему часть из своего наследства, чтобы его не беспокоили другие его дети из-за принятия им Ахмадията. Это была большая добродетель его отца по отношению к нему. С благословения Аллаха он был муси и пожертвовал 1/8 часть своего имущества. Он всегда был впереди в деле финансовых пожертвований. Он оплачивал свои взносы сразу после объявления о наступлении Нового года финансовых пожертвований. Покойный очень сильно любил институт Ахмадийского халифата. Он очень уважал людей, посвятивших свою жизнь служению религии, и представителей центра общины. Он был очень гостеприимным человеком. Покойный всегда предоставлял свой личный автотранспорт для дел общины. Он проповедовал с большим желанием и храбростью. Многие счастливые души приняли Ахмадият посредством его проповедования. Он был постоянен в своих молитвах, постах и в молитве Тахаджуд. Он всегда помогал бедным людям и был полезным для человечества. Несмотря на сильные противостояния своих родственников, он всегда помогал им как морально, так и финансово. Покойный всегда желал мученической смерти, и Всевышний Аллах исполнил его желание. Его супруга пишет: «Во время свидания в тюрьме он сказал мне, что получил весть от Всевышнего Аллаха, в которой трижды было сказано «мир». Второй сон, о котором он сообщил мне, был следующим: «Я вижу, как мое мертвое тело выносят из тюрьмы».
Покойный служил в общине на посту Назим Ансаруллах, Заим Ансаруллах, общины города Бахавальпур, а также на посту секретаря по проповедованию, секретаря фонда Вакфи Джадид, секретаря офиса Исляху Иршад, округа Бахавальпур. Во время своей смерти он оставался на посту судьи общины округа Бахавальпур. У него остались супруга, 2 сына и дочь. Его сыновья находятся за границей. Дочь тоже живет в Канаде. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его и возвысит его степени в раю. Пусть Всевышний Аллах дарует терпение его семье. Пусть будет так, чтобы его дети продолжили его добродетели. Молитесь также и за других заключенных на пути Всевышнего Аллаха, чтобы Всевышний Аллах предоставил им средства для освобождения. Следующая молитва будет совершена по покойному Мирзе Мумтазу Ахмаду. Покойный был служителем в общине в офисе Вакалят Улия. Он умер в возрасте 85 лет, инна лиляхи ва инна ляхи раджун. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. В их семью Ахмадият пришел посредством его отца, доктора Шер Мухаммад Али Сахиба, который принял Ахмадият в 1923 году. Покойный начал свое служение общине в 1964 году в офисе Аманат Тарика Джадид на посту писаря. Он прослужил на этом посту почти 58 лет. Он был женат на Маджида Бегим Сахибе, дочери Чодри Музафар Дин Бенгали Сахиба. Аллах подарил им 2 сыновей и дочь. Его внук Халид Мансур пишет: «Наш дед всегда наставлял нас служить общине и совершать коллективный намаз. Он говорил нам о ее важности. После смерти моего отца мы никогда не ощущали его отсутствия. Мы всегда видели в нем своего друга и всегда видели его занятым служением общине. Он был для нас примерным другом, отцом и служителем общины. Он встречался с каждым человеком с любовью и милостью. Он был очень пунктуальным человеком. Один из его коллег, Саид Насир Сахиб, пишет: «Я в течение длительного времени служил вместе с ним. Он всегда служил очень чисто и аккуратно. Завершив свою работу, он помогал другим. Миссионер Лукман Сакиб пишет: он всегда прекрасным образом выполнял назначенную ему работу. Он имел прекрасную память до самого конца своей жизни. Если ему задавали какой-то вопрос относительно архива, он сразу говорил, где его можно найти. Ему нравилось шутить, но при этом он не любил говорить лишнее. Если у него оставалось время после завершения работы, он доставал из архива документы и читал их. Доктор Султан Мубашир Сахиб пишет: несмотря на то, что он был служителем с большим стажем, он был очень скромен. Он всегда терпеливо ожидал своей очереди в больнице и никогда не торопился. Он был очень благодарным и терпеливым человеком. Он был болен в течение длительного времени, но никогда не подавал вида. Он имел очень много друзей на своей службе. Я тоже видел его тихим и немногословным человеком. У него было несколько друзей. У него была одна дорога в офис и обратно домой. Это был его постоянный образ жизни. Он служил с большим трудолюбием, искренностью и преданностью. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть будет так, чтобы его дети продолжили его благие деяния. Следующая молитва будет совершена по покойному полковнику в отставке, доктору Абдуль-Халик Сахибу, бывшему администратору больницы Фазли Умар. Он умер в возрасте 97 лет. Инна лиляхи ва инна ляхи раджун. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. В их семью Ахмадият пришел посредством его отца, Мия Мухаммад Алим Сахиба, который принял Ахмадият в 1919 году вместе со своими детьми. Однако покойный доктор Абдуль-Халик Сахиб принес свой обет верности в 1938 году.
О принесении своего обета верности он написал: «Наш отец всегда читал газету «Аль-Фазл». Мы тоже обратили на это внимание, и в 1938 году мы вместе с моим братом и сестрой приняли Ахмадият. Наша мать постоянно совершала намаз, и после принесения нами обета верности она тоже приняла Ахмадият. В 1939 году я впервые приехал на Джальсу Саляна, ежегодный съезд общины в Кадиан. Это была юбилейная джальса общины. После этого я много раз был в Кадиане. Супруга покойного умерла в 1987 году. У покойного остались 2 сына и 2 дочери. Один из его сыновей, доктор Абдуль-Бари Сахиб, служит общине на посту амира общины Исламабада. В 1974 году, когда правительство Бхута приняло закон против Ахмадията, покойный доктор Сахиб подал в отставку с государственной службы и предложил свое служение в программе Нусрат Джахан. В 1977 году он был отправлен в Сьерра-Леоне, где прослужил человечеству в течение 3 лет. Затем в 1992 году, когда авиакомпания Пакистана стала совершать авиарейсы в Ташкент, доктор Сахиб тоже отправился в Узбекистан в качестве вакфе-арзи. Он вместе со своей младшей сестрой служил в Самарканде и Бухаре. Там он служил человечеству и проповедовал Ахмадият. В 1994 году Хазрат 4-й халиф назначил его на пост администратора больницы Фазле Умар, где он прослужил до июня 2005 года, то есть больше 10 лет. В период его служения было завершено строительство госпиталя. Один из его детей пишет: «Несмотря на свой возраст, его желание служить было как у молодого человека». В 2005 году он написал мне письмо с просьбой выйти на пенсию, и я разрешил ему это. Он постоянно жил в Исламабаде. Там он служил общине в должности местного судьи общины. Его старший сын, доктор Абдуль-Бари, пишет: «Он всегда следил за моральным и религиозным воспитанием своих детей. Он читал священный Коран днем и ночью и очень любил делать это. Он делал все свои дела в свете учений священного Корана». Его зять Музафар Али Насир Сахиб, заместитель амира общины округа Ваакент, пишет: «Я никогда не видел, чтобы кто-то так много читал священный Коран, как он. Он очень сильно любил священный Коран. Однажды, когда его выписали из больницы, всем сотрудникам больницы стало скучно, поскольку некому было читать им Коран. Он и летом, и зимой постоянно совершал молитву тахаджуд. Он очень любил институт Ахмадийского халифата и общину. Он был очень скромным человеком и никогда не жаловался. Внук брата покойного Абдус-Самад Резви пишет: «Он претерпел все страдания ради обретения довольства Всевышнего Аллаха, оставив все свои радости. Я несколько раз оставался жить у них в рабстве, и посредством него я узнал о живом Боге. Его молитвы тахаджуд были образцовыми. Он очень сильно любил и уважал институт Ахмадийского халифата. Это стало средством нашего воспитания». Доктор Абдуль-Хали Сахиб из больницы Фазли Умар пишет: «Он всегда был милостив к молодым врачам и всегда наставлял старших врачей помогать молодым врачам. Он рачительно распоряжался имуществом больницы. Он всегда от себя лично помогал бедным людям». Доктор Мухаммад Ашраф пишет: «Он был очень терпеливым, добрым, милосердным и спокойным человеком. Он обращал внимание даже на самые мелочи в своей работе в должности администратора и всегда старался учитывать их в пример другим. Он также мотивировал других врачей, включая своего зятя и сыновей,
принимать участие в программе Вакфе Арзи. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его. Пусть будет так, чтобы его дети продолжили его благие деяния. После пятничной молитвы я совершу погребальную молитву Джаназа Гайб в отсутствии покойного по этим членам нашей общины. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله